Харьковского городского совета. В чем незаконность, это, да и мы это неоднократно об этом говорили это сами, и писали. В чем незаконность действия 28 кабинета? Во-первых, эта Барабашова никогда не являлась и не является ни рынком, ни торговой площадкой. И, соответственно, правила торговли на рынках города Харькова на эту территорию не распространяются. А во-вторых, в соответствии с правилами торговли на рынках города Харькова, утвержденных Харьковским городским советом, Утверждена процедура. Администрации рынков и торговых площадок имеют право проверять только по графикам, согласованных с городской властью. Имеется в правоохранительных органах наша информация, которую мы копии прислали, которую мы получили из городского совета, что ни одна администрация рынков или торговых площадок города Харькова никогда не получала и не согласовывала такие графики. То есть на лицо самоуправства. Что мы видим дальше? Как работает эта схема? Приходит громадская организация форпост предпринимателю на торговое место. Говорят, будешь платить 500 гривен? Ну там разные суммы, от 500, от 500 до 3000. Потому что если это наливайка, то это 3000 гривен. Если это просто стоит предприниматель, там не оформленный наемный работник, у него работает, 500 гривен. Будешь платить 500 гривен? Он говорит, нет. Тогда приходит 28-й кабинет или так называемый отдел по правам торговли. Составляет акт о нарушении у предпринимателя правил торговли на рынках опечатывают этого предпринимателя до тех пор, пока они еще не начнут платить. Все обращения в правоохранительные органы заканчиваются тем, что все жалобы граждан спускаются в ГОМ, так называемый, раньше он ГОМ-2 назывался, сейчас там отдел полиции на рынке Барабашева, которого нет. И там это все хоронится. А параллельно, чтобы никто не пытался чего-то добиться, в составе э, АВЭКа и в составе вот этого форпоста есть группа 76 человек, незаконно организованного формувания, оборудование спецсред... оснащено спецсредствами, травматическим оружием, бронежилетами и так далее и тому подобное. Но это так, на всяких каких-то видно, массовых беспорядков, предпринимателей, недовольства Вот эта бригада э, гопников, спортсменов бывших. Прессуют по отдельности каждого недовольного предпринимателя, и, как правило, предприниматели дальше никаких действий не предпринимают. Мы вам даем ссылку в этом письме на видео, как 2 апреля прошлого года вот эта группа гопников заблокировала на территории так называемого Барабашова адвоката Уманца Андрея Игоревича, который охранялся спецмилицией на основании официального контракта. Он подал заявление по поводу незаконных этих действий. Потом с ним проведена была работа, и на, на этом все закончилось. Но милиция ж была заблокирована. Милиция с оружием была заблокирована гопниками. Там есть руководители, непосредственно исполнители этого всего. Все это есть на видео в открытых источниках. И никаких действий со стороны э, ни милиции, ни полиции больше не предпринимается по этому поводу. Следующая ситуация. Следующая ситуация.